Знание – сила и не только на свободе. В одной из одесских колоний школьную программу проходит около ста заключенных. Люди, переосмыслив свою жизнь, решили стать на путь исправления. В тюрьме побывала наша съемочная группа. Урок украинской литературы, посвященный Тарасу Шевченко. У доски стоит строгая учительница и рассказывает о судьбе и творчестве великого Кобзаря. Но за партами сидят вовсе не дети. Некоторым из учеников далеко за 20 лет. Не успев получить среднее образование, они наверстывают упущенные, оказавшись в исправительной колонии. Учитель русского и украинского языков Зоя Николаевна сознается, иногда здесь аудитория более увлеченная, чем в обычных учебных заведениях. Специфика и разница есть учащихся обычной средней школы и наших учащихся. Вот этот принцип и ориентированный подход, как говорится, каждому ученику, конечно, является самым основным и главным. Каждому ученику. Если достаточно очень глупые, видим, вижу, не то, что значит какие-то и неглупые ребята, Сергей в детстве не смог пойти в школу. Он рос в бедной, многодетной семье. Приходилось присматривать за младшими братьями и сестрами. Сейчас, оказавшись в колонии, в 27 лет решил научиться читать и писать, а также получить профессиональные навыки. Раньше просто кнуться у меня не получилось. Ну, а сейчас решил как-то, что выучиться, что сам неграмотный, это раз. Ну, и хочу выучиться. Хоть какую-то профессию иметь в себе. Александр закончил пять классов. Оказавшись за решеткой, он решил не тратить время впустую. Свои 32 года хочет времени. достигнуть то, что не было возможности у меня как бы в подростковом возрасте. Ну, сейчас есть момент, чтобы не наверстать то, что упустил. Читать, писать я умею, не без этого. Ну, я же говорю, свой подростковый возраст просто мне не дали родители то, что мне надо было. Колонии номер 51 уделяют большое внимание образованию своих подопечных. Занятия инспектирует начальник областного управления пенитенциарной службы Вадим Ярмолинец. Для обучения осужденных привлекают профессиональных педагогов. У нас обучение организовано на базе 19, 19 школы города Одессы, вечерняя школа. Почему возникла такая идея? Потому что много людей, как вы уже видели без образования два-три класса образования и поэтому приходится сначала организовывать так называемые группы выравнивания, а их немножко учить писать, читать, читать, а уже потом после этого другие учебные классы приводить более высокие классы. По окончании изучения школьной программы за девятый класс заключенные получают аттестат о неполном среднем образовании. Далее они могут заниматься в старших классах школы и одновременно получать специальности в профтехучилище, чтобы, выйдя на свободу, человек уже имел определенную квалификацию. Оступившись единожды, не обязательно падать дальше, ведь знания всегда помогут найти верный путь в жизни. Константин Гречаный, Анастасия Кричко, телекомпания «Репортер».